Делаем столики для шезлонгов. В общем, ну, один знаменитый аквапарк в городе Одессе. А вот как она к нам приехала. Ну, мы все уже разрезали все это мы все, Мы все это разбираем, снимаем все скобы по ремонту, чтобы вы просто понимали, почему дорого. Каждую скобу надо снять, очистить каркас. Если у нее что-то поломано, мы его ремонтируем. Красим и потом заплетаем лентой. Вот здесь вот были сломаны практически все спинки, чтобы вы просто понимали. Вот спинки все отремонтированы. Все спинки отремонтированы. Видите? И проблема тут не в том, что тут люди там сильно большие нагрузки дают, а очень тонкий металл. И нагрузка большая на спинку. И мы там вставляем специальные трубки, там защищаем. Не знаю, насколько это хватит, но такая вот. Тонкий металл, ребята, единичку. Вот китайцы делают единичку с алюминия, алюминия, я не знаю. И потом получается вот такая вот проблема. Ну а здесь получается Просто лента плохого качества и она отслужила свое. Ну, как бы сейчас вон меняем заглушки, меняем, видите. Рисосочки ставим, новая лента вот такая вот у нас. Эта лента будет 10-20 лет служить. Мы производители мебели искусственного танго, сами делаем ленту, сами делаем каркасы. Все это плетем, тут у нас куча вот этого всего, каркасы все. Вон наша лента. всякие профиля, все наши координаты. Менеджер Алена ждет ваших звоночков. В основном ремонты мы делаем осень, зима. Весной только новое, ребятки. Поэтому рекомендую. Сейчас сезон закончился. Везите все к нам. Торгуйте с нами. И давайте работать вместе. Все, ждем заявок.